Мы сейчас в лесу. Мы видели, как падают листья. Мы здесь увидели шишки. И увидели мой пруд. И видели деревья, и они были красивые. Мы видели, как ловят рыбку. Мы собрали ветки. И я вот это сделала. Мы собрали листья. Мы увидели елочки и шишки. Мы тут завтракали с друзьями. Мы тут видели зверушек. Мы рисуем красивые картинки. Тут очень много деревьев и листьев.